примерно по бокам. Ага. Да. Кстати, а то, что на самом деле я не раз видел такое, что джезве, ну не джезве, а филиджан, короче, греют над газом. Да, можно. Тоже после погревания посуды. Просто согреть надо, и все. Просто согреть. Берут вот так вот на ложку, вот так вот, надевают два филиджана и прямо над газовой горелкой можно. То есть наша задача просто согреть. Ну, здесь сейчас немножко неудобно будет это согревать, поэтому все-таки мы не дома, у нас нет таких условий, поэтому мы не будем согревать. Ну, уже ладно, как бы пойдем на это. Так, у всех стоит, да? Рифат последний раз так переживал на экзамене по физике, наверное. Физики не было, он стоматолог. Не было. Физмат — это вообще объединяющее. Так, значит, у нас процесс идет. Сейчас вода нагревается, и у нас формируется шапка, так называемая. То есть наверху масла поднимаются и формируют эту шапку. Эта шапка обычно бывает твердая, она твердеет, и я рекомендую ее размешать. Кто-то ее не мешает, ничего страшного в этом нету. Я просто хочу, чтобы была однородная бакарана. А, есть? Дышит, да? Все, вот смотрите на свой напиток. Вот, да. Вот, чуть-чуть сверху. Ложку не погружаем. Не погружаем. Ты прям увидишь. Просто пеночку немножко так ее потревожили. Нежно. Да, чуть-чуть. И все, много не мешайте, это не суп, чтобы не сбить процесс. Быстренько, раз, два, три, оставили. И теперь ждем, чтобы эта пенка у нас начала подниматься, чтобы у нас кофе начал подниматься. Так, ну вроде все нормально, вроде все ровно. Вот. Как только наш кофе поднимется, он у нас будет готов. Советую вам не жонглировать, как я. То есть не подпускайте его до самого края, потому что это просто я на опыте делаю. Чуть-чуть. Да. Я вам еще покажу, как я его мешал без ложки. Это туристы в обморок падали. Ну, то есть вот так вот. И оно мешаешь, он прямо вот так вот в миллиметре до конца джезве этот кофе крутится. Все, но у меня уже практически будет подниматься. Я, наверное, первее всех. Репат, ты куда спешишь? Ближе к джезве и одним движением. Давай, резко. Опа. Все, есть. Первый готов. Вот у меня тоже уже подходит. Так, Ислам, так. О, смотри, как красиво. Это просто произведение искусства. Очень красивый этот. Главное, ты не прочел. Так, у меня есть. Все, наливаем. Да? Только до края доходит, поднимай. Уах, какая у меня пенка получилась. Я вам просто передать не могу. Подняли и выключаем газ. Просто поднимешь, у тебя убежит. Выключаем газ. Нет, до края. Нормально. Без паники. Все, убирай. Отлично. Кофе. Вот, отлично получается. Видите? То есть, когда он стоит ровно над огнем, он поднимается равномерно. Все. Выключаем газ. Да, вы можете обратно, можете вот сюда поставить, чтобы он стоял. Но лучше сразу налить. Так, разливаем. Ты чуть-чуть, может быть, это долить в себя. Получается вот такой вот интересный напиток. Короче, Эльмас, я понял, что там у тебя? Это У мастер-класс тебя, по продаже. вы, наверное, джезве. слишком медленно сделали. По направлению к этому. Вот так, Да. не упадет. Сейчас, Когда ставишь по направлению к этому. да, по У ребру. меня будет падать. Ну, он не должен падать, но может упасть. Там еще кофе есть, сахтолонус. Вы можете взять салфетку, вы можете вот так... Да. Вот, на салфетку можете поставить, чтобы спокойнее было. Я вот тоже на бумажку поставил. И умничаю здесь вам про ребро жесткости. Подставить. Да. Хочется контент. Да. Речи, Ильмас. Ага, отлично. Хартагас. Все можно, конечно. Уже всё, да, мы Давай, ждем. огонь.
Это buyurunuz tabii вот. Vakit şerifiniz mübarek olsun. Buyurunuz tabii. Так, у нас Сначала воду. глоточек воды, Косу. потом- Сахарок. помните, да, для смягчения эффекта. Можно его немножко смочить и в прикуску кофе его употребляем. Вам нужно рассказывать? Может, мы неправильно. Как видите, такой кофе не бывает горьким, то есть именно горьким, горелым. Он относительно не кислый, то есть там минимальная кислинка. И нужно помнить, что от самого сорта кофе зависит, какой кофе вы сварите. Потому что таким способом приготовленный кофе, каждый сорт будет по-разному вообще чувствоваться и по-разному будет вкус идти. Лейла, можешь дать пачку вот эту вот килограммовую? Я просто покажу, что мы делаем. Курабье берите тоже в прикуску, песочное печенье. Кто, если употребляет, он не должен быть горьким вообще. То есть горечь – это свидетельство того, что вы его неправильно сварили, вы его сожгли. Или он был сожжен на этапе жарки, или вы его просто передержали и переэкстрагировали. Вот такая пачка, килограмм я у наших корешей взял. Это вот, допустим, конкретно этот кофе, это Бразилия Маджана. Бразилия вообще считается самой некислой, самой ровной по вкусу напитком. Бразильский кофе. То есть там нету цветочных ароматов, таких ярко выраженных. У нас есть такой кофе, я могу вам для чистого эксперимента сварить, вы его попробуете. Там просто, Рифатов я варил, он каждый раз удивляется с этого кофе. То есть там есть и палитра, там какие-то цветы, ароматы, какие-то фрукты. Бразилия самая идеальная для входа в кофейную культуру. То есть это тот кофе, который вы, в принципе, дома пьете. Он очень похож. Такой прям кофейный кофе, кофейный вкус. И это хорошая ступень для развития в этом деле. Да? Когда... Что такое? Нет, это не так. Это мы переглядываемся. Вы уже закупку делаете? Разговариваем между собой. Вот. То есть... И вообще у кофе на самом деле 800 дескрипторов. Дескриптор – это маркер вкуса. Чтобы вы понимали, у вина 600. То есть кофе – это более потенциальный для вот именно по вкусу. Да, такой, я называю ее вкусовая олимпиада. То есть и поэтому и этим интересен этот напиток. То есть вы можете бесконечное количество времени искать для себя тот вкус, который именно вам понравится. Потому что вот мы сейчас сидим за столом, вот 8 человек вас варит. У каждого свой вкусовой опыт. Кто-то в детстве ел много смородины, кто-то в детстве ел много помидоров, кто-то в детстве ел много арбузов. Мы свой вкусовой опыт тащим во всю свою жизнь. И когда мы становимся взрослыми, пробуя что-то, мы сравниваем с тем, что мы уже ранее пробовали. Поэтому, когда мы пробуем что-то неизвестное, мы не можем понять, на что же он похож. Как вот, знаешь, я не знаю, там, как-то я к тетке поехал, они ежа приготовили, я извиняюсь, конечно. И все таки, ой, на вкус как курица. То есть мы всегда пытаемся опереться на тот опыт, который у нас был. Да? И в кофе то же самое. Вот, допустим, пьешь кофе, я четко чувствую вишневую косточку. Когда вишневое варенье сваришь, косточку разгрызаешь, вот этот яркий вкус, вот такой кофе мы недавно пили. Я говорю, прям четко. А второй человек говорит, здесь дыня, яркая дыня выраженная. А у меня дыня немножко приглушенная, потому что я ее по жизни не очень любил, я больше арбуз люблю. Поэтому это сказывается на мой вкусовой опыт. И также с каждым человеком персонально. Поэтому собрать людей и сказать, что вот этот кофе лучше, вы получите 9 ножевых ранений. Потому что у каждого свое понятие вкусного кофе. Единственное, что неизменно, это способ приготовления. Как мы кофе пожарили, как мы его приготовили. Вот это важно. А тот, какой кофе мы используем, это уже, как говорится, вторая история. Рифат уже практически все вылил, и у него до сих пор пенка есть. Вот. Ты его весь выдул уже, Терби. Там 15 грамм, если ты все правильно насыпал. Вот, понимаете? То есть речь идет об этом. То есть как его приготовить и потом искать вкус. И у нас один раз был опыт такой, мы тогда еще кофейню развивали, принесли абсолютно эксклюзивное кофе вяленые томаты. Я просто
Если бы мне Кения, Сангалай, если бы у меня были завязанные глаза, я бы сказал, это точно вяленые томаты. 100%. Прям яркие такие, копченые вяленые томаты. Не, нет, это было юг. И мясо. И что самое удивительное, я его пожарил, этот кофе, я его пью и думаю, ничего себе, прям томатный вкус. И мы эту пачку только сами сварили, больше никому не давали. Это понравилось или что? Понравилось, понравилось, это уникально. Нам, во-первых, дали, сказали, что больше нету. Это одна пачка там каким-то чудом проскочила. И мы для себя ее взяли и использовали.